дня! в ефірі програма Ми Кременчужани вона звикла не коритися системі, ставити незручні запитання про владній верхівці, а також відстоювати інтереси пересічних кременчужан. Сьогодні у вас є нагода дізнатися більше про. Патріотку Кременчужанку, кандидата на посаду міського голови Оксану піддубну. Піддубна Оксана Миколаївна, вік 37 років. Місце народження, місто Кременчук. Заміжня має 12-річну доньку, освіта вища, економіст за фахом. Захоплення спорт, гра на фортепіано. Йде на вибори міського голови Кременчука від партії Укроп. Мета відстоювати інтереси пересічних Кременчужан, залучити місцян до розподілу бюджетних коштів, очистити владу від бажання. Жажаючих збагатитися зробити діяльність місцевих служб та управлінь відкритою і публічною. Добрий день, е, скажіть, будь ласка, як же взагалі розпочалася ваша політична кар'єра? Ну, По-перше, хотіла б сказати, що українська мова мені така ж рідна, як і вам, бо я українка. Але з вашого дозволу мені більш зручно спілкуватися російською, тому я буду спілкуватися, відповідати на ваше запитання російською мовою. Не Звісно, звісно. І так, моя активна позиція. Со студенческой скамьи. В общем-то, я по жизни была активисткой. Я занимала активную позицию в жизни. Я всегда участвовала в выборных процессах. Одним из толчков быть более активной. Это была помаранчевая революция. Несмотря на то, что у меня тогда был маленький ребенок, я с коляской, выходила с оранжевыми ленточками, ходила, где собирались наши митингующие кремичужане, принимала участие еще тогда. Когда народ поднимался... Не могла быть сама безразличной. Стала обычной активисткой партии «Батькивщина», с которой я думала: мы изменим мир, мы изменим систему еще тогда, будучи просто кременчужанкой, не будучи ни депутатом, ну, чиновником я, в общем-то, и не была, то смотришь на мир одними глазами. Когда приходишь, касаешься хоть краем части этой системы, замечаешь, насколько все плохо. Хочу привести пример. 2010 год. Почему, наверное, как вы называете, революционерка? Я, в общем-то, не революционерка, я мирный человек. Но когда приходят на сессию заводского районного совета за 15 минут наши чиновники и рассказывают кому как голосовать, знаете, я так не могу. У меня есть свое мнение, у меня есть право голоса. И если я пришла и пообещала кремичужанам, что я буду придерживаться той или иной точки зрения, что у меня есть определенная линия направления, как изменить город наш, как сделать его лучше, и ломать меня, что так делать не нужно, ну, не получилось. В общем-то, вот с 2010 года и получилось, что я тогда уже стала сопротивляться системе. Да, я была одна в поле воин, но я придерживалась той позиции, что и один в поле воин. Я могла себе это позволить. Мы все мы знаем, что районная рада, две районные рады, это жирают наши бюджетные площади. Давайте сами распустим. Четыре гектара земли. Четыре гектара земли. Незаконно витано на покупку гамлику. Нам нужны люди для того, чтобы покладывали, а то граждане, которые не чужие, которые хотят действовать, послушать, что происходит. Ваш шлях активістки, яка не мовчить не лише в стінах Автозаводської районної ради, коли він розпочався, коли та точка відліку, коли ви пішли вже і до міських виконкому. я боролась одна і один в полівоїн, то проходить год, второї, третій, четвертий, нічого не змінюється. Я одна проти цієї системи. а Система все одно не змінюється. Честно говоря, уже думала, ну да буду я эту депутатскую каденцию, честно, добросовестно, голосуя по совести, а не так, как мне скажут. Думаю, закончится депутатская каденция, на этом закончится моя политическая деятельность. Но случился Майдан, у нас погибли люди, погибли украинцы, погиб кременчужанин. Я, допустим, не могу после того, что люди украинцы отдали свои жизни за будущее Украины, лично я не могу оставаться после этого безразличной. У нас началась война. Мы похоронили 29 кременчужан. Они сейчас не имеют права выбора, бороться им дальше или не бороться. Поэтому я считаю, что я просто обязана идти и бороться дальше за будущее Украины. Могила одного из кременчужан, погибшего в АТО, находится недалеко от моего дома. Когда я еду маршруткой, я практически каждый день вижу этот обелиск с его портретом. Это не дает мне права расслабиться. Вас знают как мало не єдину людину, активную таку, яка сказала не незаконному встановленню скульптуры Олегу Бубаєву в парку. То все ж таки, більше того, ви свій протест відстояли ще й у суді. В, і двох судах. в двох судах. В двох судах, так, і перемогли. В результаті ви перемогли. Яким чинником було продиктоване бажання протистояти свавілю влади ось в такому проявленні? Я бачу, як розверується наш бюджет. как он тратится. Я вижу, как раздаются наши земли. И я вижу, что наша нынешняя власть ничего не может предложить кременчужанам, кроме как устанавливать памятники и рассказывать о том, что они продолжатели дела Олега Медановича Бабаева. Какие же они продолжатели, если они памятник называют садовой декоративной скульптурой? Продолжатели могут так называть? Третий момент. В суде был задан вопрос. А кто установил этот памятник? Друзья или враги. А вдруг убийцы установили этот памятник? Ответа не прозвучало. То есть вопрос судьи, с кем же вы коммуницировали при установке памятника? Ответ не прозвучал. Следующий момент. Я всегда отстаивала интересы кременчужан. Я считаю, что у кременчужан нужно спрашивать по ключевым вопросам, нужно с ними советоваться. И если бы кременчужане решили, что да, памятник нужен, так давайте это сделаем памятником. Давайте поставим на постамент, подпишем, кому этот памятник а не поставим садовую декоративную скульптуру, об которую будут открывать бутылки пива, извините меня, засовывать палочки в уши, я это видела собственными глазами, ну и сидеть на коленях. Свою політичну кар'єру ви розпочинали в лавах батьківщини. Так спочатку були депутатом автозаводської районної ради, потім йшли на парламентські вибори за підтримки партії Воля. Да. Сьогодні ж ви Укропівка. Да. То скажіть чим вам імпонують принципи українського об'єднання патріотів? Пріжі ніж стати укроповкою? Я їздила в Київ, їздила в Дніпропетровськ, їздила в Полтаву. Я общалась з різними партіями. Так оказалось, у нас за большинство партии стоит несколько человек. Более того, я свою политическую деятельность позиционировала как? Защита кременчужан. Я отстаивала интересы кременчужан. И всегда выступала за то, чтобы у нас все было прозрачно, чтобы у нас было все открыто, чтобы каждый кременчужанин имел возможность увидеть, как и куда тратятся наши деньги. Чтобы каждый кременчужанин имел возможность видеть, как раздаются земли. Укроп ⁇ единственная партия с такими же позициями, с такой же программой. Даже более радикальный. Если я считала, что 50% налогов нужно оставлять в городе, а не передавать наверх. Укроп предлагает 80%. Укроп выступает за прозрачность, за публичность, за принятие э, украинцами в управлении страной. То есть в каждом городе, ну в данном случае Кременчужане, должны управлять своим городом. Укро предлагает выбирать начальника милиции. Укро предлагает выбирать судей. Естественно, это все должно прописано законодательно. Это не предвыборная программа меня как кандидата в мэры. Но мы к этому стремимся. Нам необходимо выстроить абсолютно новую систему, в которой каждый украинец станет реальным хозяином своей страны, своего города или села. Всю партию я с призвищем Коломойского. Что может сказать из этого пытания вы? Партию основал не Коломойский, партию основала Днепропетровская команда. Это Корбан, Филатов, Куприй и Палеца. Это группа, которая при нападении России организовала добровольческие батальоны, организовала логистику отдела абула добровольческие батальоны, восстановили госпиталь, закупили дорогие медикаменты. Окром того, что вы политик, окром того, что вы активистка, вы в первую очередь зинка. То я кажу, что Оксана Пидубнов дома обычная. У меня есть муж, я замужем 15 лет, скоро будет 15 лет. У меня 12 лет дочери. Она тоже занимает активную жизненную позицию. Она знает, что происходит у нас во власти. Она знает президентов, премьер-министров, когда и как они меняются, что происходило на Майдане. Знаете, у меня дочь взрослая не по годам. В свои 12 лет она написала очень взрослый стих о войне. Она поддерживает мою позицию. Она поддерживает мое стремление. Она мне даже помогает. Яких каких не вистачає Кременчуку, не вистачає вашему городу? И что нужно менять в первую Нужно менять систему. И вижу единственный выход. Сделать наш город лучше, это сделать Кременчужан собственниками. Чтобы Кременчужане принимали решение, менять ли очередной раз ступеньки в парке мира, ремонтировать ли тот или иной памятник или стелу, менять ли нам плитку где-то на какой-то из улиц города. Нужно ли нам это сейчас? Чтобы они знали, сколько это стоит. Чтобы они знали, сколько стоит ремонт дорог. И чтобы они решали, в первую очередь, что делать. То есть моя задача – прийти на должность мэра и сделать эту должность непривлекательной. Чтобы ни не я, ни любой пришедший после меня не имел возможности прикоснуться к деньгам. Кремень чужан. Німел можливості прикоснутися до землі, Кременчужан. земля саме дорогою, що у нас осталось. Я так розумію, що ви прагнете зробити так, щоб громада вирішувала ті питання, які є ключовими у да, житті міста. Да. А яким чином ви збираєтеся залучити громаду до такого активного суспільного життя міста? Коли ми все відкриваємо, коли ми все показуємо. Когда мы видим, собственно, как земли, как наши деньги тратятся, куда ремонты идут, как земли, земли распределяются, что у нас с тарифами. Далее мы привлекаем кременчужан к управлению. Опыт европейских стран. Я скажу своими словами. Например, устанавливаются в городе несколько в виде банкоматов. Каждому выдается карточка кременчужанина. Вот по ключевым вопросам с помощью этих карточек кременчужане принимают решения. Тобто я так розумію, що от Кременчажанин маючи ось цю карту, так і да. він підходить до банкомату да. і там бачить питання. Наприклад, да. чи бажаєте да. ви виділити кошти на встановлення фонтану в парку Придніпровська? Да, який, так? Буде, який буде стоїть стільки-то грошей. І будуть такий період времени. Зрозуміло, що для того, щоб працювати, щоб очолити місто, потрібна команда. команда, команда однодумців, команда людей, які будуть працювати е, разом з вами, поряд з вами і вирішувати всі ці питання. Команда фахівців, чи є у вас да. така? Я би сказала, потрібно чотири оставляючи. Перше для того, щоб менять систему, потрібно виграти вибори і стати мером. Це перша виставляюще. Вторая составляющая. Нужна действительно команда профессионалов, потому что не может один человек знать абсолютно все проблемы города. Естественно, профессионалы нужны. Такие у меня в команде тоже есть. Третий пункт. Нужен депутатский корпус, который идет со мной, потому что депутаты могут блокировать. И четвертая, очень важная составляющая, это чтобы кременчужане принимали участие. То есть вот четыре пункта для того, чтобы нам... Що-то міняти для того, щоб нам почати міняти систему. В разі перемоги Оксани Піддубної на виборах мера, чого чекати кременчужанам і яке майбутнє чекає на Кременчужан? Будущее кримчужан стати управлінцями, стати власниками міста. Я не можу сказати, що я прийду і зроблю вашу жизнь лучше зробити нашу життя краще, можемо тільки ми в Дякую вам за діалог. Зачу вам сили, наснаги, а такої ж активності. Ну і звісно ж, лишатися такою ж патріоткою нашого міста. Дякую. Ну а ви любіть своє місто, так як люблять його герої нашої програми. Ну і звісно ж, уже наступної середи на телеканалі візит вас чекає черговий випуск програми Микрименчужани. Зустрінемось.